Знали ли вы, что акулы никогда не спят? Эти хищники вынуждены постоянно двигаться, иначе их тело не сможет получать кислород так, как вода перестанет проходить через жабры. Некоторые виды замедляются и погружаются в состояние покоя, но полного отключения, как у людей, у них нет. Они отдыхают лишь отдельными полушариями мозга, всегда оставаясь настороже. А знал ли ты, что личный VPN невозможно отследить, а еще с ним открывается доступ ко всем сайтам без ограничений? Получи его по ссылке в шапке профиля.